пойду к стоматологу по записи. Вот, это наш костер. Мы закрыли в баночках. А теперь вот его открываем. Пахнет. Прямо прелесть. Запах пошел. Вот она вот такая. Сейчас тарелочки посмотрим. Вот, видите? Вот все, что мы сделали. Помидоры, синенький, сладкий перец. Красота. Дорогие гости, мы сегодня решили в семейном кругу немножко посидеть. Я вот хотел вам показать блюдо, которое мы делали еще летом. Это костер овощной. Перед шашлыками делают. Я даже видео такое снял. Смотрите, как она красиво. Запах обалденный. Прямо шашлыком. Вот как будто костер на улице. Сейчас это запах идет. Берется вот так. Ложится в каждую тарелочку чуть-чуть. Почему говорят? Это готовится, когда все доски только горят. Это делается, когда дрова еще горят они. Сначала делается это блюдо, а потом вот подается шашлык. Вот шашлык. Берете вот так лаваш. С лавашом очень вкусно. Сняли, положили. Опять берете лавашик. Опять сняли, положили. Берете следующий. И тоже вот так. Вот. И этот лаваш даже самый вкусный, потому что он пропитался соком мяса. Это кому достается, это самый вкусный кусочек. Вот. Ну, положим его сюда, потом угостим, в принципе, Катьке, девочку нашу. Вот так. После этого, конечно, 50 грамм домашний, ну, кто самогон, кто водка. Я считаю, водка настойная, очень пахнет хорошо. Желаю всем приятного аппетита. Кушайте, наслаждайтесь. Всем с праздником, с Новым годом.